Гравер Деко. Отсутствие люфта, биений, плавный ход. Смотрим плавный ход. Другую сторону. Смотрим биение. Я не замечаю. Но сверло не из комплекта. Проверим шуруповерт. Так, все аналогично, отсутствие биений. Тормоз двигателя вроде есть. В этих отзывах все врут. Лучше один раз увидите, чем один раз услышите. Скорость работает. Особо непонятно разница. Это вторая, ну да, чуть-чуть быстрее. Ну вот и все. Очень мощная, в руке не удержать.